Вот решил повторить. Посмотрел в интернете, как делают вот такие, как их называют, свечи. Закладывают сюда картон, потом заливается парафин или закапывается. Ну, не знаю, что получится. Только полоски надо нарезать. И картон такой толстый, неудобный. Он пористый. Может, это и лучше, не знаю. В общем, система такая. Попробую сделать поплотнее. Долго думал, из чего сделать фитиль. И вот решил, можно сказать, бересты. Береста и будет у меня в центре. Я знаю, что береза хорошо горит. То есть это береста. То есть получается, где я подсмотрел такое, я маленько видоизменил. Тоже сделано, можно сказать, из хлама, из такого. Пошел на мусорку, нашел картон, и вот. Ну, что я хочу сказать, я не буду полностью целиком заливать парафином. Вот что я задумал. Вот такую свечку решил искапать. Ну, может быть, не совсем по краям, а главное, чтобы в середине этот парафин был, я так думаю. Пошел в магазин, смотрю, свечки подорожали. Спички тоже, наверное, подорожают. Такое чувство, что всего станет меньше. Думаю, надо пойти закупить. А вот еще самое интересное, что хочется сказать. Когда начался коронавирус, не было масок в аптеках, то появились в интернете мошенники, которые начали продавать все это дорого. Как-то даже не понимаю, для одних горе, беда, а для других нажива. Откуда такие люди берутся? Ну, если не скапаю всю вот эту самую, вот такую маленькую красивую свечку, то воткну ее вниз, она будет хорошо загораться. А целиком заливать вот это все, я думаю, нет смысла, потому что, ну, даже если мне придется вот эту штуку использовать для разжига костра, этого хватит. Ну, а кипятить чай я, наверное, таком никогда не буду. Даже не имею смысла. Это надо искать побольше баночку, чтобы маленько было углублено. Здесь вроде какие-то отверстия, наверное, и чтобы она горела. Ну, не знаю, насколько я правильно говорю. Еще ничего не испытывал. Вот так вот, ладно. Ну, получилось, что вроде как повторяюсь и не повторяюсь. Вот что я сделаю. Вот. Свечка-то какая-то странная. Парафин как порошок. Может, это не парафин. Заплавить бы немножко, чтобы не сыпался.
Сегодня будет замечательный чай. Вот, поджигаем мою горелку. Не знал сегодня, как сделать фитиль. И не знаю, как она будет гореть. До сих пор есть такой вопрос. Не знаю, как у меня загорит сегодня костер, но ветки все, они сырые. Неужели я мало положил парафина? Но дрова сырые, наверное, все равно загорят. А чай-то я вскипятил. Костер получился. Сейчас соберу сухие дрова, и он будет еще больше. Как я понимаю, лучше ходить в лес одному. Вот какая погода ни была, а всегда надо научиться разжигать костер. Вот эту вот банку с парафином, да, она сегодня помогла, но только потому что я нашинковал таких тоненьких веточек, и они у меня загудали все, тот костер. Иначе бы, наверное, у меня не получилось разжечь. Ну что, здесь и вереста есть. Дождик пошел. Это уже привычку. Как в лес не пойду, обязательно дожди. Весь монитор в воде. Вот всегда пользуюсь такой маленькой горелкой. Очень удобно. И хотя сегодня со мной такой большой баллон, обычно я покупал наполовину меньше. Далеко с собой в лес не возьму, но поближе в самый раз. Вот он костер какой. Я научился палатку ставить подальше от костра. А то ведь было, прожег один раз. Да и не только палатку. На Алтае мы прожгли, как называется, герметичный такой мешок, который складывается внутрь рюкзака. Но это, конечно, не страшно.
Это мои дрова. Я стараюсь не трогать хороший лес. Вот бы сюда картошку-то печь. В самый раз. Можно было еще часик пожечь. Мясо попечь. Хорошо отдохнуть. Вот для чего люди ходят в лес? А ведь все по-разному относятся к природе. Кто-то вдохновляется ею, любит ее, а кому-то все равно. Я вот не понимаю почему-то, когда люди оставляют мусор. Я сам больше люблю, когда хожу в девственный лес, чистый. Сейчас еще воду скипячу. Будем пить чай из пихты. Прежде чем рыбу коптить, нужно ее вымыть, засыпать солью, густо посолить, чтобы она в рассоле, в мелком в рассоле помокла, посолилась часа полтора-два. Потом рассол слил, пришел в гараж, выложил рыбу. Плитку включил на плитке, электрическая плитка двухкомфорочная. Нагрел до красна. И смотри, регулирую температуру. Сильно нагрелась, поставил на слабый огонь. И коптится полчаса. Всего-навсего. Рыба. И потом можно ее употреблять в пищу. Можно под коньяк даже. А крышку закрывать будешь? Обязательно. Крышку обязательно закроем. И проверять надо. Нет, там не обязательно проверять. Не обязательно. Время просто засекаешь и все. Так, это одна есть. Ставим. А, еще накладывать Ставим будешь? второй. Понял. А я думал, один Второй слой. слой. Слоя два. Третий не нужен, да? Все, тут по два. Угу. Аккуратненько. И на сколько раз у тебя рыба? На раз? Ну это на раз, наверное, хватит. Да. Не посчитал, сколько первый слой ложил. Ну, вроде как вся уйдет. Ну, Да? да. Вся уйдет. Самое главное, ее потрошить не надо, чистить не надо. Она чистая рыба. Ну да. Это не чебак, в котором говна полные кишки. А чебак так тоже можно? Можно, конечно, только его очистить надо. Ну, любую рыбу можно, наверное. Любую. Купил свежемороженую рыбу и копти. Еще один. Так, сейчас мы его. Так. Опачки. Еще один. Завалился. Ладно, сюда его. Так вот. Вот так. А стружка из чего? Какая? Стружку ольховую. Вот это вот, по-моему, это яблоневая стружка. Ольховую. Чаще применяют ольховую для этого дела.
процесс пошел. Ну и все. Вот такая простая коптильня. Должна быть рыба золотистая. Так, одеваем рукавички, чтобы руки не обжечь. Соблюдаем технику безопасности. Легким движением руки открываем. Даже ничего не Порвалит, вижу. порвалит, но еще до кондиции еще не дошло. Смотри, уже позолоченные. Да, до кондиции. Может, они уже сварились, конечно, но еще не закоптились. Понял. Пар выйдет маленько. Ты его специально пускаешь, да? Ну, потом он сядет на стенке, он потом протирать надо будет. Все, они уже так-то как сварились, но еще не закоптились. Чуть-чуть. Время вышло, полчаса. Открываем. Вот, ух ты! Ух ты! Ничего не вижу. Золотистая, да? Рыба готова. Рыба готова. Рыба сварилась, закоптилась. Изнутри будет соленая. Ну, я соленую, тут рыба соленая. Соленая. Так, сейчас маленько пар выпустим. И Закроем. можно убирать или еще пускай постоит. Нет, сейчас пар выпустим маленько. Пар выпустим, закроем. Она влажная. Все, Все протираешь, все убираешь, опилки оставляешь, все. конденсат. Не стараюсь, Ага. наверное, трубочку все-таки выводить, чтобы конденсат выходил. Ясно. Придется дорабатывать ее. Наверное. Вот все остыло. Сейчас она полностью остывает, рыба. Ну и все, копченая получается. А окунь все-таки, наверное, самый лучший, чтобы коптить, да? Дело в том, что в нем нет грязи, как в чебаке. Чебак же он со дна все говно там съедает, А, вон что. а этот хищник. А в хищнике нет такого говна. Понял. Ген, ну ты что, наелся что ли?